Всем привет, меня зовут Алла, и в этом видео я покажу подробный мастер-класс по пошиву вот такого очень интересного полотна. Делается он несложно, а выглядит очень эффектно. Долго тянуть не буду, приступаем. Для работы нам понадобится основа. Я буду использовать вот такую термостежку. Она на тоненьком синтепоне. Можно просто взять тоненький синтепон, проутюжить его утюгом, чтобы ушел объем, осталась только плотность, и использовать его в качестве основы. Переворачиваю таким образом, чтобы синтепон был ко мне лицом, а гладкой стороной к столу. Далее нам потребуется флизелин, самый обычный, но клеевой. Укладываем мы таким образом, чтобы клеевая сторона была к нам лицом, а не клеевая к основе. Как вы видите, у него размер чуть меньше, нежели деталь основы. Далее вы поймете для чего. Без флизелина тоже можно, но будет намного сложнее. Также я подготовила вот такие лоскуты. Это мелко нарезанные остатки от шитья. Также можно использовать какие-то ненужные вам ткани или же ткани, которые не очень качественные, либо с браком, тоже вполне сюда подходят. То есть берем абсолютно ненужные вам любые кусочки ткани. Вот, например, показываю вот такой. И измельчаем это все в небольшие квадратики. Получается где-то прямоугольнички, треугольнички. В общей массе никаких форм видно не будет. И теперь я беру лоскуты и равномерно выкладываю их на флизелин. Делаю я это поэтапно. Как вы видите, я беру немножко лоскутов и вот, можно сказать, как будто бы посыпаю блюдо некой приправкой. В общем, главное распределить их более-менее равномерно для того, чтобы не было такого, что в одной части более плотно, во второй, ну, не очень большая плотность. Нам, во-первых, не нужна толщина ни в каком изделии, а во-вторых, машинке будет проще, если будет полотно равномерное. Стежок тогда будет более ровным и одинаковым. Также обратите внимание, что все лоскуты я распределяю за пределы флизелина. Это нужно для того, чтобы когда мы будем приутюживать, чтобы лоскуты приклеились к флизелину, мы не поставили утюг на флизелин. Также вот сейчас я вам показываю, что если я смотрю на общий вид полотна и вижу, что я бы добавила какого-то оттенка, какого-то цвета, я прям на этом этапе могу взять какого-то другого цвета лоскут и дорезать его именно на этом этапе. Ну, например, если у вас какая-нибудь красочные лоскуты, да, и вы хотите, например, добавить красного, желтого, зеленого, неважно, то на этом этапе вот просто вот так сверху дорезаете нужный цвет или же нужное количество. Обычно я основную массу лоскутов нарезаю, ну вот когда они у меня появляются. Если у меня, например, под руками появляется ткань, которая рыхлая, которую я точно не буду использовать ни в каком шитье, то я ее беру и измельчаю. Собираю это в какую-нибудь коробочку, так, чтобы не рассыпать, и оставляю. И так вот нарезаю в эту же коробочку разные ткани, и когда их накапливается нужное количество, уже приступаю к шитью. Когда все лоскуты выложены, я начинаю подбирать, чем буду покрывать. Покрывать можно несколькими видами ткани, и я покажу их для примера. Первое это у меня вот такая органза. Она глянцевая, имеет отлив. Ну вот сейчас разверну и покажу. Вот так это будет выглядеть на лоскутах. Также есть такая же органза, но уже матовая, то есть она без отлива. Также можно использовать и также хорошо смотрится. Вот я прикладываю и вам видно, как меняется оттенок и вообще общий вид. Также можно использовать вот такие остатки от тюли. Смотрите, это вот такая сеточка. И сейчас разверну, покажу, как это будет выглядеть. Вот так.
Также я покажу два оттенка фатина, хотя они бывают абсолютно в разных цветах, и каждый цвет по-разному смотрится и выглядит. Это белый фатин, вот такой, и еще покажу черный. Также я очень люблю использовать евросетку, но она у меня, к сожалению, закончилась, поэтому буду использовать то, что есть. Вот так выглядит черный фатин. И еще для примера покажу тюль, но уже с вышивкой. Тоже очень оригинально смотрится, выглядит. Тюль на основе сетки, и у нее есть вот такой рисунок. Причем внизу вот такой, а вверху вот такой. Также очень интересно использовать в таких работах. В общем, вы определяете, что у вас есть, что вам больше нравится. Если используете с рисунком, то определяйтесь, в какую сторону он будет расположен. Далее вырезайте по размеру основы. Я выбрала черный фатин, вот он здесь, видно. И, как уже говорила, вырезала по размеру основы и просто сверху вот так аккуратненько накладываем. Также хочу сказать, что в этой работе можно использовать всякие разные ленточки. Их также можно взять из остатков. Ленточки можно резать, так же как и ткань, да, на какие-то небольшие кусочки. Или же использовать вот такие всякие разные цветочки. Вот у меня есть вот такая травка, листочки. В моей работе я их использовать не буду, потому что задумка в изделии не предполагает вот таких цветочков всяких, но как вариант, особенно для детских изделий, будет выглядеть точно хорошо. Итак, когда уже сеточка готова, на этом этапе просматриваем все полотно. Если вы видите, что где-то не хватает лоскутов, лучше сейчас все поправить, потому что именно сейчас мы берем утюг и полностью полотно все утюжим. С паром, без пара, без разницы, но на большой температуре для того, чтобы все лоскуты полностью приклеились к флизелину. Готово, все лоскуты прекрасно держатся, то есть не нужно дополнительно ничего скалывать. Возможно, по краю где-то будет осыпаться там, где нет флизелина, но это не критично. Итак, мы возле машинки, я делаю самую обычную прямую строчку. Обязательно в начале и в конце я делаю закрепку, а также руками, вот вы видите, с двух сторон я придерживаю сеточку, потому что лоскуты у нас приклеены, а сеточка просто лежит вверху. Поэтому тут, особенно на первых строчках, надо быть аккуратным. Далее, следующую строчку я делаю на ширину лапки. То есть вот вам плохо видно эту строчку, но от этой строчки на ширину лапки я делаю вторую строчку. Опять же, не забываю закрепку в начале, не спешу. И вот так аккуратненько дохожу до конца. Опять же, вы можете делать по горизонтали, по вертикали. В принципе, я позже расскажу, можно сделать, не обязательно именно делать, как я. Так, я сделала строчку рядышком на ширину лапки, а следующую строчку я делаю на ширину линейки. То есть я линейку прикладываю к предыдущей строчке вот тут, а лапку совмещаю с линейкой. Это для того, чтобы не делать разметки. На таком полотне разметка очень плохо видна, это я мягко выразилась. И вот таким образом я прошиваю. Если вы шьете на бытовой швейной машинке, то берите просто линеечку поменьше и ее вот прошили какой-то промежуток и переставляйте. Так как у меня промышленная машинка и большой плоский стол, то мне удобно. Вот я взяла 30-сантиметровую линеечку и вот так мне это делать удобно. Далее, следующую строчку снова на ширину лапки. Чтобы не делать слишком длинные видео, весь процесс я ускорила. Тут все повторяется. То есть одна строчка, далее следующая на ширину лапки, далее
линейка, следующая на ширину лапки. Так повторяю в одну, во вторую сторону, то есть полностью все линии, ну в данном случае по вертикали я прострачиваю свою заготовку. Когда я закончила с одной стороны, я переворачиваю, но я уже делаю строчку не от центра, как было изначально, а от края. И повторяю все точно так же. Первая строчка просто прямая, следующая на ширину лапки, следующая через линеечку. Возможно, на слух это не сильно понятно, но поверьте, вы один раз сделаете, и все тут очень просто. Каждое действие повторяется. Главное запомнить, ну вот очередность. И также вот именно кубики я показывала в своем видео, где шила косметичку. Это была стежка по плащевке. Можете, кто не видел, посмотреть это видео. Но в этой заготовке я еще буду прокладывать несколько строчек. Сейчас покажу, каких именно. Вот, готово. Вот такие кубики похожи на шоколадку. Но так как кубики у меня достаточно большие по отношению к лоскутам, я делаю еще вот такие строчки, которые будут пересекать крест-накрест эти квадраты. Ну, тут тоже ничего сложного, возможно, на слух не очень воспринимается. Но вот сейчас покажу, смотрите на экране внимательно. Я начинаю с уголочка. И вот, смотрите, вот квадрат. Начинаю с вершинки. И просто, опять же, обязательно с закрепками, просто делаю строчку. Так делаю в одну и во вторую сторону. Я очень часто спрашиваю, сколько по времени занимает создание заготовки. В этот раз я прям засекла. От начала своей работы до конца уже готового результата у меня ушло ровно 30 минут. Опять же, можно сделать художественную стежку. У меня на канале есть такие видео. Займет больше времени. Ну а такая стежка, она делается быстро. И перед вами готовый результат. Вот так это выглядит. Я еще не выравнивала края. То есть вот вы видите, да? Сейчас покажу изнанку. Также очень часто спрашивают, почему не показываете. Ну, потому что забываю. Ну, я не считаю, что тут будет подкладка. И, ну, какая разница, как выглядит изнанка. Ну, ладно. Теперь я уже выровняла все края, и заготовка полностью готова к тому, чтобы сшить из нее абсолютно любое изделие. Можно, например, сшить сумки, кошельки, шкатулки, ланчматы, подушки. Все это есть на моем канале. Переходите и смотрите. Также мои зрители активно используют в пошиве одежды, шьют жилетки, накладные карманы, вставки, делают спинки, курточки, пальто, в общем, манжеты, все что угодно. Ограничений нет никаких. А если они у вас есть, то это всего лишь негативное убеждение, навязанное чужим мнением. Поэтому выходим из зоны комфорта и создаем шикарные вещи. На этом видео подходит к концу. Если вам понравилось, поставьте лайк, напишите комментарий, а также подписывайтесь на канал, если вы еще не подписаны. Ставьте колокольчик, чтобы не пропускать новые видео и видеть их первыми. Также на моем канале доступна функция спонсорства, поэтому если вы хотите стать особым подписчиком и зрителем моего канала, я буду этому очень рада. А на сегодня все. Всем пока-пока и до новых встреч на моем канале.